чтобы это была не традиция, чтобы все-таки это было нам в напоминание. И поэтому я предлагаю такой отрывок, это 1 Петра, 2 глава, 21 стиха. «Ибо вы к тому призваны», говорит Петр церкви, «ибо мы к тому призваны, потому что и Христос пострадал за нас, оставив нам пример, дабы мы шли, по следам его. Он не сделал никакого греха, и не было лести в устах его. Будучи злословим, он не злословил взаимно, страдая не угрожал, но предавал то судье праведному. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами его вы исцелились». Ибо вы были как овцы блуждающие, не имея пастыря, но возвратились ныне к пастырю и блюстителю душ ваших. Аминь. Да, здесь, здесь есть Евангелие в этом отрывке, и не только Евангелия, как та весть, которую Бог совершил для нас, то искупление, но также и призыв чтобы это Евангелие настолько интегрировалось в нашу жизнь, настолько пропитало нас, чтобы мы поступали согласно Евангелию. Вы знаете, я когда-то слышал проповедь Тима Келлера. Он взял за основу текст Послания к Галатам, что когда Петр начал там лицемерить, ну то есть он сначала с язычниками кушал вместе, а когда пришли братья консервативные из Иерусалима, он стал сторониться, с ними не кушать вместе, и Павел его обличил, и Павел об этом пишет. И там такая есть формулировка, что он увидел, что Петр поступает не по Евангелию. И он, получается, Петра в этом остановил и обличил. И вот Тим Келлер берет это за основу и говорит, что Евангелие – это весть спасения, которая провозглашается. Да? Но при этом также есть то, когда мы поступаем согласно Евангелию, когда мы, э, ну, это мы не просто его приняли для себя, а мы как-то вот прям живем этим Евангелием. И вот здесь оно написано, что Иисус Христос пострадал за нас на кресте и тем самым оставил нам пример. Другими словами, вот эти видимые знаки здесь сегодня – это свидетельство того, как он пострадал за нас. Вы согласны? Да. Это очевидно. А какой в этом пример для нас? Написано, он пострадал, оставив нам пример, дабы мы шли по следам его. А какой тут пример для нас? Какой пример? Друзья, тоже просто страдать. Но мы и так достаточно страдаем в жизни. И иногда как бы по собственной вине. Ну, для чего Иисус пострадал за нас? Написано, что Он грехи наши сам вознес на крест, на древо. Почему здесь говорится древо? Потому что было такое пророчество ⁇ проклят всяк висящий на древе ⁇ это было в Ветхом Завете. Поэтому здесь Петр использует вот этот элемент. Он, он говорит, не крест, а именно древо, чтобы указать на, то, на тот э, текст. Потому что Иисус взял проклятие наше на себя. Он грехи наши вознес на древо, и чтобы ранами его мы исцелились. Вот это искупление. То есть, другими словами, Иисус, совершая искупление, пострадал за нас. Грехи наши вознес на древо. И мы, благодаря этому, исцелились его ранами. Мы были как овечки, не имеющие пастыря, блуждали, сбились каждый на свою дорогу. Но, да, то есть он э, спас нас, он возвратил нас к себе. И какой в этом сегодня пример для нас? Э, я вот размышлял вчера, просто думал, что говорить об этом. И э, Если Иисус заплатил за мой долг, Он оплатил. И есть ли у меня сегодня понимание, желание э, заплатить за другого? Когда-то даже такой фильм был э, «Заплати другому» или «Плата вперед». Ну, вот просто такая идея, способен ли я сегодня заплатить за другого. Конечно же, мы понимаем, Но ну, Иисус ведь искупил целый мир, мы не можем, процентов и не надо. Нам не надо сегодня да, заново искупать мир. Но способен ли я просто вот заплатить за другого? Вот что угодно, в супермаркете оплатить чек другого человека – долг другого человека оплатить то есть идея такая потратить что-то свое войти да в такое вот состояние траты но знаете как-то от себя оторвал достал с кармана и заплатил за другого человека ощутил на кончиках пальцев не хочется ж отдавать но у меня есть куда это потратить на свою семью чтобы прямо ощутить и отдать. Я думаю, что этому учит нас Христос. Он для нашего спасения пострадал и оплатил наш долг. Сегодня это видимые знаки того, как он оплатил наши долги, наши грехи. Идея благодати в том, в церкви что это для нас пример настолько практически, что мы должны платить друг за друга в церкви и вне ее. Не поняв эту истину, не будет церкви. Мы не сможем оставаться вместе. В лучшем случае мы будем таким прекрасным театром лицемеров. Мы научимся играть роли, и вот знаете, более успешные актерские школы проживут дольше, менее успешные развалятся раньше. Церковь – это заплати за другого. Почему? Потому что Иисус заплатил за меня. Он заплатил за меня намного больше, не посильный долг. Неужели я сегодня не могу заплатить за брата, за сестру? За тот ущерб, который они мне нанесли. За обиду. За недовольство. За непонимание. Сплетни, гнев, раздражение, что угодно. Мы все люди и ходим по земле. Ну, не бывает так, чтобы не ранить друг друга. Почему я так говорю? Ну, потому что ну, в семье, вот, пожалуйста, жена моя прекрасная и дети, красавчики. Они иногда так выносят мозг. А ну, то есть, ну, они же родные, и и они как бы с друг другом воюют и с нами, получается, все. Я думаю, слушай, ну, как бы что творится в мире так быстро, они взрослеют, и я, я думаю, что в 4 годика я еще как бы, ну, ну как-то иначе себя вел, чем сегодня Даник. Я к чему веду? Причиняем ли мы боль в семье друг другу, хотя любим сильно друг друга? Ну, причиняем. Но мои дети причиняют мне боль, и я могу причинить им боль. Э, не только эмоционально, но я имею в виду ремешком там. этот. Недавно была ситуация, когда я хотел воспитать, получается, Даника, он был не прав, сто процентов, и Илюша встал и так закрыл с собой и говорит, папа, не наказывай Даника, ты же добрый и так закрыл. И я прям чуть не расплакался. Я подумал, вот это да. Представляете, чтобы в церкви мы, а просто Даник иногда Илюша, выносит там мозг тоже сильно. Он такой мальчик хороший. И все равно он заступается за него. У него есть вот эта опека, эта защита. Да, иногда бывает, что дети идут и говорят, папа, накажи. Да? А вот Илюша то-то делает. Или Илюша приходит, папа, да, не то-то, то-то делает. И мы так в церкви да, бежим к Богу. Пожаловаться. Но насколько, насколько было бы здорово, да, чтобы мы вот так становились друг за друга и, и прощали, и любили. Идея какая, друзья? Прощения без э, платы не существует. Когда. Э, Просто суть в том, что нам-то оно удалось бесплатно, но за него заплатил Господь. И поэтому нам тяжело прощать других людей, потому что тут уже не Господь платит. Он уже говорит: тут вы заплатите. И, и поэтому столько споров, столько книг об этом пишут, столько люди не хотят прощать. Я, я видел такие просто акробатические, как бы и представления, как искрутиться, как объяснить Писание, чтобы не прощать в церкви, чтобы можно было жить и не прощать брата или сестру. И это не Евангелие, это не, это не церковь. Потому что любая обида что-то стоит. И когда Бог призывает меня простить брата или сестру, Он говорит, заплати за них заплати. Это и есть прощение. Потому что когда ты говоришь, нет, ты мне возмести, это не прощение. Ты это просто долг. Тебе вернули долг. Ты не заплатил. Ты потребовал то, что тебе положено. И вот мы в церкви требуем друг с друга, а платить не хотим. То есть поступить по примеру того, какой оставил нам Иисус Христос. Поэтому, друзья, сегодня если мы будем просто принимать эти знаки э, как ту плату, которую он заплатил за нас, не разумея того, как мы можем это применять в нашей жизни, то я повторюсь, что-то значит, мы не поняли до конца. Поэтому очень сильно призываю вас, чтобы в этой остановке сегодня, принимая эту плату в напоминание, что он нам простил, что он заплатил за нас, чтобы оно мотивировало нас благодатью и любовью мотивировало, не страхом, не законом, но благодатью мотивировало нас стараться поступать так же. Аминь.